друзья! Вы на канале Маркет Камин. Много лет делаем и продаем электрические камины и ТВ-тумбы. Сегодня у нас еще один замечательный камин в классическом стиле. Что? Опять? Множество интересных деталей. Очень можно долго рассматривать. Годами, я бы даже сказал. Не надоест. Натуральный дубовый шпон покрытия. Такой цвет выбрал покупатель, ореховый. Прислал нам фотографию своей мебели, и мы вот подобрали такой цвет. Вы можете выбирать любой цвет от любого камина на нашем сайте, а также присылать фотографию вашей мебели. И мы постараемся подобрать такой же цвет. Изюминка данного камина то, что он не один, а в комплекте с такой вот классной тумбочкой. Тумбочку придумал покупатель. Рисовал небольшой эскиз, попросил сделать в таком же стиле, как и камин. И вот обратите внимание, такая же крышка, такой же цвет. Размеры смотрите в описании. Имеется небольшой выдвижной ящичек и дверка. Внутри полочка. И открытая ниша. Тоже обратите внимание, сколько интересных деталей. Вы можете заказать один камин, можете заказать камин с тумбочкой, можете заказать с двумя тумбочками по бокам. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. Хотите, мы сделаем не тумбочку, а полноценные большие шкафы 2,5 метра. То есть все мы делаем для вас. Как обычно, под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, А что? это из министерства. Из министерства. Да? Все мы с вами обсудим. Какой размер, какой цвет, с тумбочкой или без тумбочки, какой очаг, это где горит огонь. В каждый свой камин мы предлагаем несколько вариантов очагов. Под видео будет ссылка на данный камин. Нажимаете, и там будет описание разных очагов. Не забудьте по поводу нашего нового камина и нашей новой тумбочки поставить вот такой вот лайк. Не забудьте подписаться на наш канал или даже на наши каналы. Мы теперь есть и в YouTube, и в Яндекс.Дзене. Подписчикам делаем очень хорошие скидки. Да ладно! Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши звонки, ждем ваши заказы. Всего вам доброго. Спасибо.